очень важен своевременный прогноз и оповещение населения. Если вы предупреждены заранее, самым эффективным средством спасения от сильного урагана является быстрая эвакуация. Когда эвакуироваться нет возможности, закройте двери и окна. Приготовьте запас продуктов питания, питьевой воды, фонари, свечи, медикаменты. Старайтесь находиться в зданиях, укрытиях. Используйте ниши в стенах, встроенные шкафы. Старайтесь держаться подальше от окон, дверей. Находясь на улице, укройтесь в кювете, канаве, подальше от зданий. Если ураган застал вас в транспорте, покиньте его и укройтесь в безопасном месте. Во время урагана нельзя заходить в поврежденные здания. Защищая свою жизнь, действуйте быстро, грамотно, без паники. Оказывайте посильную помощь немощным и пострадавшим.